Короче, мы ему. Мимо как топли помидоры. У нас есть такое копченое мясо, супер-пупер-мупер. Вот. Горячее копчение. И скумбрия тоже копчено. На огне, горячее копчение. Привет, человек. Привет, девочка. Только я. Привет, Байрактар. Да, только я. Тут все Никита, Стас, только. Песни писать и Никитка и Стас. Естественно, <песня> Все хорошо, Алена. Пригнали корол за вечером. Давно мы оливок не купляли. Надо будет купить. Я казал, давно купить надо. Забываем. причем тут ЦБ как так? Рыба. Она не порчена? Нет. А свежая. Уже свежая. А это смотри, суховато, да? Жирно пока. Бай, еще жир так много. Спасибо, Рона Гринго. Чечетто, Йото. Мати в основном просто... да. Мати просто уже не хочешь еще. Вот. В основном только когда ем эфир. Либо когда молоко разложу. Ну, когда назад там еду, че, значит, а? не бывает так, навряд. Больше всего, что вирусный либо бактериальный. Спасибо Аленка, мне як обычно чат заглючим, добре, що другий телефон поглядає. Байрактар питає чего в офіцер в грибі ходив. Показував в Фейсбуці до Миколи. После Ніколи. А че точно ходил не можно знать? возможно. Ясненько. А он откуда знает офицера? Я вообще не знаю, что это за человек странный. Он стандартную какую-то хрень пишет на стримах. Может, это же звуки? Да, Вячеслав, так и я. Дай больше, чем 50. 118. Людей удивляться, как я им. И Это классно. Привет, Алексей. Да, Борис, так. естественно, люблю картофель. Огречку набрали, тут и помидоры. Не, Виталий, Житомирская область. Да, всегда. Привет, Вадим. Ясно, Сережа. Удачи и здоровья тебе. Не, Алексей, не пробовал. 喝水吧。那我就兄了 Випускникам школи, щоб не бухали. Ми на городах не косим. А то зараз як Випускники шостого класу п'ють хуже, ніж профит і локаши. Полужим картопля, м'ясо, риба і помідори. навряд, Алексей. Да, аж четыре коровы. Кракен никогда. И тоби Ю... Егорка, привет. Молоко не пить, чего? А я пью. не, не пробовал. Да, Богдан, е такие трошки. Чуть-чуть дрожки. Чуть -чуть. Да, мама. Нет. Бабские. Бабские сирожки. он. А он. Женщина. <свечу> Спасибо. Ні, це не в нас. Це близько від нас, але не в нас. Чуть в сторону. Не, Ні, я ніколи не готувала. Ясно, Егорка. Житомирська область сьогодні. Остановьте. Остановьте. тут, короче, Вики, надо выйти. Я не, начал такого как так? Помидор это сила? Сила это горец с ботвой. Все остальные сила. Ну. Рилток, рилток. Так, да, это все по приколу. Привет, Александр и Алексей. Крувляюсь по приколу. Тексток. Ну да. Погода жарко, очень жарко. Новый стрим, да. Ахмат чай напомнил мне песню. Чай. Индийский чай. Китайский чай. Якийсь чай. Привет, Александр, привет всем. Всем кто нас смотрит за. Помидор. Хорошо. Справа, да, в принципе, гуд. Как обычно. У нас жарко. Я бы сказал, да, дуже жарко. Спасибо, Александр. Писяться на пью. Своя линия. Мама, может ты будешь что-то с молоком? Да я не знаю, я, я рыбу ел, Ты ел, да? Она не влияет. Не знаю, я ночью спать хочу. Ай, Дима, цепь. Стой, стой, а рыба? Так. Сало не ешь, что ем, только не всегда, не каждый день. Да ем я только еще мясо. Спасибо, Александр. Сало с цибулей сила. Ну так я на любителя, я то не верю. Я больше люблю жареное сало, честно говоря. А где бумага? Папирус. Да чотки, лежат там сбоку. Ясно, привет, родным, Подякую за их турботу. Родные, спасибо вам за вашу турботу. Спасибо. Матка на здоровье. Я думаю, это все дело в индийском чае. Заначка. Конечно, ел. Кто пельмени не ел в своей жизни? Их че? Поймать, а те... Ну, давай. А ты а. что, с водой будешь? Ну да. Плюс. Таким чаем себе залю. Попробуй. Давай. А ты чем будешь заливать? Чаем тоже? Молоком. Сука вообще меня зовут. Турбота. Не знаю, как объяснить. Турбота, это турбота. Дай, Дима, батька, он будет Я есть? не вики слова. Батько! Я иду! А вот так, Алексей. Что это такое? Хлопья. Какие? Хлопья обычные. Куда их кидать? Зернули в молоко. А, да мы чай же пьем. Пшеничный. Жарим молоко, попробовать. Я не буду, может быть, вот. так. Я наю все. Все напомнишь? Ну, темные кости. Ну да, это просто такое... жить мне. Жить мне в шричне. А ч ⁇ они темные? Здесь стоят это потому, что они крашеные, видно. Ясно. Анастасия, привет. У <соспит> у нас бананы не растут. К сожалению. Шишки растут. Эх. Так, люди, перезапускаем трансляцию, приходите в новую.